И еще раз всем добрый день. Вижу, что многим очень сильно нравится видео наше на Обском море. Сегодня 13 октября у нас. Замечательная погода. Ну и специально для вас остановились на Обском море, чтобы показать, какая здесь красота и как оно красиво выглядит. Вот посмотрите, закат у нас очень красивый. Море местами прям розового оттенка. Тучи, посмотрите, как смотрится. И небо голубое. А еще обратите внимание, тут еще уточки летают у нас. Они еще у нас даже не улетели. Сейчас попробую увеличить. Небольшая, правда, стая. Уже и снег был. Вы видели видео перед этим. Но утки еще плавают. Несмотря на то, что сегодня 13 число. А теперь посмотрите, какой красивый у нас Бердск. Сейчас тоже попробую немножко увеличить. Подсвечивается солнышком. Мы находимся на дамбе ГЭС, напоминаю. Перед нами Обское море. Обское водохранилище. Смотрите, как красиво. Редко такое увидишь. Тем более, что скоро уже зима. Поэтому решили такие кадры не терять. Будем всю зиму смотреть и вспоминать. И ждать, когда у нас с вами опять начнется лето. И мы поедем на пляж. Ну а теперь я немножко помолчу, а вы просто понаблюдайте за этой красотой. Смотрите, какой красивый закат. Да, действительно очень красивые редкие кадры. Даже не жалею, что мы остановились, чтобы вам это показать. Даже смотрите, солнечная дорожка есть. Я думаю, что вы тоже ее видите. А с той стороны даже была радуга. Даже еще есть. Я вам даже сейчас ее покажу. Противоположная сторона Обского моря. Ну, она уже, конечно, не такая яркая, какой была, когда мы ехали. Но все-таки она есть. И это тоже радует, это очень приятно. Конечно, не такая, как в Кольцово, когда мы вам показывали, вели съемку. Но тоже очень красиво и очень приятно. Ну вот, собственно, и все, что я хотела вам показать. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. И будем познавать мир вместе с вами. Всем пока-пока. До новых встреч.